Я был таким же, как и вы, пропускал занятия, ходил на концерты. На город приезжал замечательный исполнитель Луферов. Одна из его песен, но, правда, в сокращенном варианте. Песня музыкант. Слышно, нормально? В колоде двора пришел к нам музыкант с утра. А, ах, боже мой, и в равнодушной тишине запела птица к вышине. И о а любви одной, о, о закрытом спел огне, он спел о бешеном коне. Еще он спел одной, Как плачет пиво над рекой еще. О том, как он безмерно одинок, Как падает к ногам листок еще. О том, как стены старые темны, И серебрится свету луны еще. О том, И музыкану умом, и молча взглядом дома бел, так окон на стекло, ты плохо пел, ты плох певец, И чувствитель я не встречал, В чем в этом чертовом дворе русских. Глухо здесь звучит И окон мертвы на стекло Но Ах, Боже мой как всток Открылось вдруг окно И сердце радостью Такой обвала. И сверху женщина глядит К его ногам цветок летит а, Ах, Боже мой и ты теперь, мой музыкант, Глаза от радости закрой не один. Ты, бой на окна не смотри, Лицо ты к небу запрокиня, Ах, Боже мой, как стены старые темны, Но над твоею головой так темную шагну и вот разобрать с трудом сквозь толщи каменных домов и уличный тяжелый гул, что он поет о том, как музыкант пришел с утра в колодезный квадрат двора, а боже а мой, как сверху женщина глядит к его ногам. Погляди а... ах Боже.